Вот это кухня станет уже собрана. Здесь у нас будет камин, скала, подсветка, вот эта вся история. Все здорово. Так, это снова наша спальня, которую вы уже видели. Здесь начали собирать гардероб. Здесь будет дверь так вот идти и прям приходить вот сюда в мебель. Такая хорошая гардеробная. Так, здесь радиаторы у нас уже черные.